экспрессе. Как вы ставите? Я телефон его отпустил, я не схватил его. А что ты сделал? Я его просто потрогал. А как ты имеешь имущество это делать? Да, он Тебя все качества установят. А ты не имеешь права закрывать мой телефон. Хочу снимаю, хочу нет. Это будет познавательный ролик. Слышь, Лиля, а красивая стена? Вот так вот посмотри на моей камере. Красивая, да? Да, очень. Вообще. Нифига. Светик, скажи ему, чтобы он покупал тебе 3 комплекта. Дима, что ты делаешь? У меня все мокро. Отойди. Я Диму снимаю. Хорошо получается? Да, все. У меня прямой эфир. Дима! Дебил 2000-летия. Кто? Ага. Николаевич. Будущий стриптизер. Что получилось? Слышь, смотри, покажи ему. Влад, смотри. Сними такие вещи. Я подожди, сейчас. Смотри. Заново поставь. И что? Слышь, мандарины number one. Покупай мандарины, иначе приду ночью и зарежу тебя, понял?